Я бросил в костер гнилое бревнышко, не досмотрел, что изнутри оно густо населено муравьями. Затрещало бревно, вывалили муравьи и в отчаянии забегали поверху и корежились, сгорая в пламени. Я зацепил бревнышко и откатил его на край. Теперь многие спасались, бежали на песок, на сосновые иглы, но странно. Они не убегали от костра. Едва преодолев свой ужас, они заворачивали, кружились. И какая-то сила влекла их назад, к покинутой родине. И были многие такие, кто опять забегали на горящее бревнышко, метались по нему и погибали там.